Здравы будьте, люди добрые! Я Кот Баюн, персонаж сказочный, и начинаю прямо из волшебного леса свое вещание на канале YouTube. Он открыт специально для вас, чтобы приобщить к традиции наших предков. Кот Баюн. А традиции наших предков ясная, понятная, доступная. Поэтому все на пальчиках вам объясню. Первое, буду сказывать о традиции. О том, как жили наши предки. И как это можно применить в каждом дне нашей жизни. Как сделать себя здоровыми, красивыми, счастливыми, богатыми. Буду также вам сказки для детей вещать. Ведь детям-то очень важно показать, какой мир красивый. Как мы можем в нем достойно жить и как воспитать в наших детях духовно-нравственный стержень. Это очень важно сейчас. И в сказках добрые зерна прорастут, и войдут они в дубраву жизни сильными, мощными, красивыми. Это же будущее наше. А будущее хорошо с музыкой. Я музыкальный персонаж. Там, где предков родная земля. Поэтому буду для вас играть и подарю вам много-много музыки. Она раскроет нашу душу к солнцу, и вы даже сможете, подписавшись на наш канал, присылать мне темы, а я их буду озвучивать специально для вас. Я обязательно расскажу вам о ладном круге наших солнечных праздников для всей семьи. Как создать гармонию, лад в семье, чтобы передавалось от родителей к детям ниточка, которая становилась бы все больше и больше, для того, чтобы укреплялся род, для того, чтобы круг семейный был ладным. Научу вас хороводы водить, песни петь. Волшебный лес, солнечный лес, ты полон сказок и чудес. Я приобщу вас к традиции русского космизма. Это мудрая школа, и вы узнаете о Вернадском, о Чижевском, о Циолковском, свет далеких звезд и недра Земли. Нам сегодняшним может показаться невероятным, но наши древние предки имели понятие даже о Вселенной. Они представляли ее как некую спираль, закрученную по Солнцу, в самом центре которой находится источник света. Земное преображение. Вы узнаете много тайн, и это также сделает вашу жизнь богаче, насыщеннее. Интересно, это так здорово, что мы все вместе в этой дубраве единой собрались. Подписывайтесь на наш канал в YouTube и обязательно делайте вот так, потому что вместе мы сила. Солнце лес лови, да нас благослови. Солнце славится, а земля радуется. Солнце лес лови, да нас благослови. Солнце славится, а земля радуется.